Наш літературний проєкт уже успів провести свої мероприятия в таких городах, як Кишинев, Москва, Санкт-Петербург, Тверь. А теперь мы пришли в Коломну, и сегодня здесь любой желающий может выйти на эту сцену, прочитать свое стихотворение, стихотворение классика, спеть песню или показать, может быть, что-то еще. Вот, и, по крайней мере, точно хорошо провести время. Начну этот вечер я стихотворением Сергея Александровича Есенина. Пускай оно будет как напутствие для всех, кто будет сегодня выходить, для поэтов, для певцов. Быть поэтом — это значит тоже, если правды жизни не нарушить, рубцевать себя по нежной коже, кровью чувств ласкать чужие души. Быть поэтом — значит петь раздолье, чтобы было для тебя известней. Соловей поет, ему не больно, у него одна и та же песня. Канарейка с голоса чужого, жалкая, смешная побрякушка. Миру нужно песенное слово петь по-свойски, даже как лягушка. Магомед перехитрил в Коране, запрещая крепкие напитки. Оттого поэт не перестанет пить вино, когда идет на пытки. И когда поэт идет к любимой, а любимая с других лежит на ложе, владу и живительной хранимой он ей в сердце не запустит ножек. Но горя ревнивою отвагой, будет вслух насвистывать до дома. Ну и что ж, помру себе бродягой, на земле это нам не ново. Сейчас будет прощать слово небезызвестному поэту Евгению Александровичу Кирсанову. Думаю, так будет правильней. Ну ладно, хорошо быть небезызвестным. Ну что ж, значит, я сейчас буду говорить стихотворение веселое, это потому что все немножко померзли, повеселели, смеялись. Вот стихотворение, которое называется «Защита природы». Нам природа, нам защищать. Вот будем защищать природу. Значит, стихотворение такое. На безрыбье рыба-рак говорила мухе так: ты же жи приятней ухо для души моей слуха. Рыбы вовсе не глухие, хоть и глушат их плохие люди, звери, катера, утопить будет пора. Рыбий вкус совсем не груб, хоть и травят рыбы с труб. Очень круглый рыбий глаз видит сразу все, за раз. Рыбы, раки и ракушки — существа, а не игрушки. Так что муха, не дрожи, хочешь жить, тогда жужжи. Чтобы понять, как жизнь случайна, нам надо смело строить планы. И пусть Титаник беспечально плывет сквозь пьяные туманы, ведь наших айсбергов вершины имеют точные названия на карте этой самой жизни, как вызов и как наказание. Здравствуйте, дорогие друзья! Ну, а я... Может, по регламенту тогда два стихотворения прочту. Первое, как и просили классика. Борис Леонидович Пастернак, «Свидание», если так называется, с ней доктор Иван. Засыпет снег дороги, завалит скаты крыш. Пойду размять я ноги, за дверью ты стоишь. Одна, в пальто осеннем, без платья, без калош. Ты борешься с волнением и мокрый снег жуешь. Деревья и ограды уходят вдаль во мглу. Одна средь снегопада стоишь ты на углу. Течет вода с косынки за рукава в обшлах, и каплями росинки сверкают в волосах. И шали белокурые зрены, лицо, косынка и фигура, и это пальтецо. Снег на ресницах влажен, в твоих глазах тоска. И весь твой облик слажен из одного куска, как будто бы железом, обмакнутым в сурьму, тебя вели нарезом по сердцу моему. И в нем навек застыло смирение этих черт, и оттого нет дела, что свет жестокосерд, и оттого двоится вся эта ночь в снегу,
и провести границы между нас я не могу. Но кто мы и откуда, когда от всех тех лет остались пересуды, а нас на свете нет. На территории Но про весну из моего цикла, у меня есть цикл небольшой, история про весну, но прочитаю. Весна на себя не похожа, сначала ложились снега, потом это мертвое ложе, дожди умощали слегка, природа, как смертные раны, проталины мастила глиной, а мне не вставалось так рано, что видеть косяк журавлиный. Еще далеко до теплыни, последнее время поста, деревья от ветра простыли, всю зиму дремав неспроста. Но чудится отзвуки лета, на небе пожар голубой. Пройдешь и проедешь полсвета, не встретишь отчизны такой. Размеренно жизнь, не случайно, кому-то всегда благодать. Но теплится здесь где-то тайна, как будто засадная рать. Спасибо. Вечер. Я прочитаю стихотворение своего любимого поэта Алексея Ледокова. Ярмарка, лотки, ряды, мерей, пробуй не хочу. Масло, лак для бороды, платье, бублики, но чу. Расступается народ, замолкает, погляди. Скоморох босой идет, святочным снежком скрипит. Слышишь, эй, во рту горох, ты куды, Емеля? Отвечает скоморох, все дороги в землю. То, что вижу, говорю, говорю, что знаю. Стадо коз через ноздрю разом пропускаю. Не смотри с открытым ртом, что хожу за латунной. Я сморкаюсь и зато, но подолы знатные. Ух, Емеля, смелый ты, кнут милее хлеба. Скидывай давай порты, пустим пыль до неба. На спине от ботагов проступили сливы. Но Емеля скоморох, парень незлобливый, сколько знал он синяков, что июль колосьев все равно дразнить попов ни за что не бросит. Вдруг колокол грянул, рванулся звонарь, мороз пробежался по коже, полнеба завесила дымная хмарь, поднялся огонь неосторожий, подарок. 5000 вмиг вылетел хмель, стал воздух стеклянным от гула, блестит золотая хутан в Ульгеле на темнике широкоскулом. 5000 шеломов, а пятиконь, девятихвостая слава, вот темник смолистую скинул ладонь, и встала послушная лава. Эй, в городе гостю ворот открывай! Не видишь, замучился кони, для дани сто юнош, сто девок давай, воз белок, и мой вас не тронет. Посадник, что делать? За платьем уйдет, не будет ни смерти, ни смрада, бояре, что скажете? Мы как народ, а людям пожаров не надо. Сжал тысячский бороду, взгляд на живот, полсотни дружины всего-то, да ради полтыщи. И я, как народ, лить кровь никому не охота. Тут в синях переполох, разве так бывало, чтобы первым скоморох вышел на забрало, крикнул «Хари, срам один! Знать с навозной каши! Сейчас Емеля, сукин сын, представление спляшет!» Потянул ведерный ковш, льет смолу на плечи, кинул к солнцу медный грош, поглядел далече, на три счета став седым, черканул кресалом, и пред взорами орды пламя заплясало. Как бились, никто после вспомнить не мог. За локоть, за пять и за камень. Ни с чем на степной возвратилась восток, хвосты растерявшие знамя. Два века потом у монгольских костров жил сказ, как в заснеженном крае выходит на стену седой скоморох и солнце ковшом выпивает. Раз,
Здравствуйте, дорогие земляки. Пришло время песни петь. Мы так, когда планировали мероприятие, все искали музыкантов. Ну, они есть у нас, поэтому разбавлю чуть-чуть наше поэтическое вечере. Первая песенка посвящается нашему прекрасному городу. Коломне называется «Я рисую Коломну». Я рисую Коломну в снегу, храм Господень церковный, площадь. На холсте вряд ли кисир смогу, мне на струнах куда будет проще. Яйки. Здравствуйте, меня зовут Иван. Я из Коломны. Я люблю читать стихи, хотя я не поэт. Я прочитаю два любимых своих стихотворения. Александра Сергеевича Пушкина «Зимний вечер» и Михаила Юрьевича Лермонтов «Есть речи, значение темно или ничтожно». Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверь. Она завоет, то заплачет, как дитя. То по кровле обветшалый друг солома зашумит, то как путник запоздалый к нам в окошко застучит. Наша ветхая лачушка и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, приумолкла у окна? Или буря завывания ты, мой друг, утомлена? Или дремлешь под жужжанием своего веретена? Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей, выпьем с горя, где же кружка? Сердце будет веселей. Спой мне песню, как синица тихо за огнем жила. Спой мне песню, как девица за водой поутру шла. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей, выпьем с горя, где же кружка, сердце будет веселей. Стихотворение Михаила Юрьевича Лермонтова «Есть речи, значение темно и ничтожно». Есть речи, значение темно и ничтожно, но им без волнения внимать невозможно. Как полны их звуки безумством желания, в них слезы разлуки, в них трепет свидания. Не услышат ответа срешу мирского из пламени света рожденное слово. Но в храме, средь боя, и где я не буду, услышав его, я узнаю повсюду. Не кончив молитвы, на звук тот отвечу и брошусь из битвы ему я навстречу. Спасибо. Здравствуйте. Меня зовут Анастасия Солдаткина. Я прочитаю стихи о детях и от лица детей. Кому прощу я 100 обид на 200 лет вперед? Лежит, игрушку теребит, бессмертие мое. Дочка младшая моя на меня похожа. Тот же голос у нее и оттенок кожи. А ресницы подлиннее, пухленькие щечки. Нет волос на голове, носит мамки дочки. Ротик в папу, ушки в папу, цвет не мой у глазок. В общем, копия моя, это видно сразу. Афродита. Богиней морской я вышла из ванны. Настал выходной, наконец, долгожданный. Вот чашечка кофе в руке остывает. И я где-то между землею и раем. Ах, как хорошо иногда на часочек мамуле отдать своих маленьких дочек. Камень. В старом парке под кустами я нашла волшебный камень. Фиолетовый, красивый, он влечет.
несется страшной силой и чарует, и манит камешек Александрит. Пусть же радует мне взгляд, не отдам его в ломбард. Вдруг там дядя с толстой ряжкой скажет мне, что он стекляшка. С луком водится чеснок, дружит вилка с ложкой, с переменой урок, а морковь с картошкой. Дружат пол и потолок, и укроп с петрушкой. Дружат запад и восток, и тарелка с кружкой, огурец и помидор, звери, рыбы, птицы. В общем, выходи во двор и давай яйца. Кошка. Посмотрела я в окошко и увидела, как пьет, жадно пьет из лужи кошка, мокрым хвостиком трясет. Сзади ворон подлетает, дерзко кошку в хвост клюет. Кошка место уступает, жадно ворон воду пьет. Это было в самом деле вечером на той неделе. Так, друзья, не поступайте, и друг другу уступайте. Последнее стихотворение было написано с авторством своей мамы. Но сейчас здесь мне очень приятно, что она снова со мной. Сейчас хочу немножко прервать живую очередь. Дело в том, что 2 августа мы устраивали подобное мероприятие в Сокольниках. И одной поэтессе настолько понравились эти мероприятия, что она сегодня приехала к нам из Москвы в Коломну. Александра Мацвай, выходи на сцену, пожалуйста. Она сейчас прочитает вам свои стихи. Здравствуйте. Спросите, девушка, а расскажите, кто вас всегда окружает? Отвечу, врачи, алкоголики, дети, все раздражают. Впрочем, люблю бестолковых и глупых, над ними смеяться мое увлечение. Скажите, девушка, не понимаю, откуда у вас терпение? Ну и, конечно, люблю ли я жизнь, спросите у меня? Да, я отвечу, даже не знаю, кто в этой жизни я. Я вот читала... Опасно влюбляться, срывать хризантемы с чужого сада. Ну а по факту, если так думать, жить и совсем не надо. Спросите, девушка, а угадайте, долгий мой будет срок? Я вам отвечу, думаю, мало, точно вам скажет Бог. Жаль расставаться, не встретимся более, но не сошлись с пути. Дом у обоих бескрайняя воля, лучшего не найти. Лето — это мое любимое время года. Вот. Стих посвящен лету. Он написан, правда, от мужского лица, вот. Но ничего страшного. Что может быть прекраснее лета, где смелый день сменяет ночь, и у подъезда до рассвета меня целует чья-то дочь. И я шепчу ей все, родная, я после лета не вернусь. А сам с той мыслью засыпаю, что я на ней одной живусь. И цвет у глаз меняет пиво, под сводом звезд опять курить. Я понял, летом все красиво, оно для тех, кто любит жить. Я летом в детстве слышал море, и я запомнил навсегда, что только с ним я на просторе, что только с ним я знал себя. А значит, я запомнил лето, и тот красивый нервный крик «Живи с рассвета до рассвета!» Кто мне кричал отец? Что может быть прекраснее лето, где, скинув все в замерзших плеч, я буду вечно юной где-то от грустных зим тепле речь. Спасибо большое. Здравствуйте. Меня зовут Дмитрий Легков. Это Татьяна Чеченина. Мы прочитаем несколько стихов. Счастье мое неизбывное, солнце мое могучее, песня моя призывная, сердце снова колючее. Приберегу я сладости, чтобы тебя порадовать. Сколько там этой радости, что ни к чему загадывать. Хватит или поделится, будет или откажется, вырастет и осмелится, или опять отмажется. Ветер летит и молится, дай же любви всем боженька, сердце уже не гонится. Стелится вдаль дороженька, стелится благодатная, пылью стопа ласкается, песня в груди приятная, льется
не кончается. Роковые переплетения снов, смерть как полет, над телами оставшихся там, где никто не умрет. Рвы заполняет вода, травы растут в полный рост, ходит скупая беда, водит победы за нос. Господи, сяду, умру и проведу за собой тех, кто хотел поутру тоже вернуться домой. Зарево, буря и снег, ветер, обрыв проводов. Сделаю тише свой бег, вдруг я еще не готов. Живо, мертво, все равно, выхода, вылета нет. Злое немое кино, этот великий расцвет. Бабочки кружат, крича, как альбатросы в траве. Думы спокойно молчат, тихо в моей голове. Тихо в руках и глазах, тихо в плечах и спине. Что же ты, Боже, в слезах, что ты кричишь обо мне? Давай поговорим. О чем? Давай о Боге. Не хочешь? Почему? Ну ладно. Давай тогда поговорим, моя душа. Желаний нет, как скажешь. Давай в беседе нашей затронем чувства и любовь, затронем цели жизни, идеалы. Что-что? Не хочешь время зря терять? Ну хорошо, я слушаю, что хочешь мне сказать. Как новую купил машину, как в бане с другом отдыхал, когда начнется в ЦУМе распродажа. Ты знаешь, мне тоже стало время жаль. Алексей Шмелев. Тело устанет, мается. Время пойдет назад. Что от меня останется? Звезды да листопад. И перестав безумствовать, буду до первых снегов каждой прожилкой чувствовать близость твоих шагов. Нежно, по-детски неистово, буду опять и опять в скверах осенними листьями ноги твои целовать. Что же тогда печалиться, что в слезы прятать взгляд, раз у тебя останутся звезды да листопад. Песня Григория Донского. В осеннем дожде есть особый минор, какая-то моцартовская тоска и чайная ложка сердечных октав. Скрипка поет, но скрипка поет за маской любви.
Здравствуйте, меня зовут Федя. Сейчас я прочитаю стихотворение. Стихотворение не мое. Я прочитал книгу, наверное, в классе 9-м Андрея Белинина. И там было стихотворение, которое мне понравилось больше всей книги. Вот, сейчас я его прочитаю. Хотите? Я побуду вашим псом, лохматым, романтичным сальбернаром. Хотите? Я прибуду вашим сном, лирическим или сплошным кошмаром. А может быть, мне сковырнуть звезду, отправить резидуи в алых лентах, припрессовав шок перезиду вам, преподнести колено преклоненно. Настало время выдачи слонов и превращения черепашек в принцев. Любой любви гармония без слов обычно не обязанность, а принцип. Принципиально буду вашим я. Не слишком важно где, когда, насколько. Закружит нас игривая струя в прыгучем танце под названием полька. А может, мы изменим весь сюжет, и повесть станет праздничным романом, где ваш полуодетый силуэт интимно тает в мареве туманном. Душа скользит с высокой крутизны. Я ухожу, душа моих желаний, и на ладони вашей холм луны изысканно целую на прощание. Вчера меня встретили люди, зачем-то били по морде. Их никто не осудит, ведь я был одет не по моде. Ведь я был немного нетрезвый, ведь я был немного не пьяный. Ведь я гражданин вселенной, а на окраине я самый крайний. Мне сказали, что я безнадежный, потому что в очках и лохматый. И один даже вытащил ножик. Нехорошие попались ребята. Меня люди оставили в луже цвета радуги, вкуса бензина. И теперь я, наверное, простужен. И теперь, наверное, будет ангина. А в луже, хоть мокрый сыро, да небо здесь кажется ближе. И я своим хрюшкиным рылом тяну к себе небо поближе. Небо такое синее-синее, а по нему перышки белые. Меня так любят мир и вселенная, что прям хочется в небо мне. Там ангелы самые добрые подведут меня к самому главному. Он поглядит, хмыкнет в бороду, скажет: ну дайте стульчик мохнатому. Что ты, чувак, грязный, не вымытый, проходил, умывайся до ужина. 100 лет себя не видывал. Вот чай тебе с медом простуженный, вот горилка с перцем украинским, вот курица только из маркета. Все по нашим традициям ангельским. А тебе как вы там? Как у вас снизу в Поднебесье, что все время дымом покрыто? Стоном живешь, а не песней. Да и про меня еще не забыто? Не, отец, мы тебя помним. Пусть кое-кто-то частично, но прибуд память нас помнит. Ты сам знаешь, забывчивый. Забыть про отца дело последнее. Но знаешь, про себя всеми клетками даже атеист скажет верою, когда прыжнет поконкретнее. Вот дитя твое растет, развивается, неуверенно встаем, резко падаем. А знаешь, пать, чем не меняется? Все так же больно по роже сандалями. Развалилась пьянь прокаженная. Эта бабка мне крикнула в сторону. Бесом молодежь пораженная. И пошла ставить Богу свечечку желтую. А вокруг шуршат брюки и юбки. А вокруг суетится жизнь бренная. А я лежу в радужной луже. Я человек вселенная. Добрый вечер, меня зовут Константин Костецкий. Я пришел со стихами Бродского, ранее. Иосиф Бродский, сад. О, как ты пустый нем, в осенней полумгле, сколь призрачно царит прозрачность сада, где листья приближаются к земле великим тяготением распада. О, как ты нем, ужель твоя судьба в моей судьбе угадывает вызов, и гул плодов, покинувших тебя, как гул колоколов, тебе не близок. Великий сад, даруй моим словам стволов кружения, истинное кружение, где я приду к изогнутым ветвям, в падении листьев, в сумрак возрождения. О, как дожить до будущей весны твоим стволам, душе моей печальной,
когда плоды твои унесены, и только пустота твоя реальна. Нет, уезжать, пускай когда-нибудь меня влекут громадные вагоны, мой долгий путь и твой высокий путь. Теперь они тождественны, огромны. Прощай, мой сад, надолго, надолго, навсегда. Храни в себе молчание рассвета, великий сад, храняющий года, на горькую идею поэта. Все он писал. Когда я стану ангелом твоим, отбросив крылья, гордость и сомнения, на берег звездной ночью приходи, я напою тебя дождем до исступления. Ты станешь плавно в водах танцевать, а в зеркалах небес твой профиль четкий, так неожиданно красив, вихрастые локи, успевшие за ночь мыт нарисовать, довольно хмыкнув. Вспомнишь ли свой дом, откуда нас из града тает надежда света, приносит он мистическое гетто, далекий остров, древний аналог. Смогу ли я весною напоив и острый ум, ум и раненую душу, твой мрачный миф о горестях разрушить и новый мир построить, полюбить. Спасибо. Моя любимая группа «Машина времени». Поэтому, может быть, стоит своей интерпретации. Костер. Все отболит и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер залу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, раз ночь верна, то жгут едва льва, и берегут и силы, и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так, и его костер зальется до небес. Еще не все разрешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас, но в этот час всем стало чуть теплей. Еще не все разрешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Песенка про моего друга Федя. В моей комнате ничего нет, кроме старых бутылок и двух котлет на обед. Мы их уже сожрали, хищные муки. Их жирные морды висят в потолках, их, наверное, когда-нибудь сожрут и меня. Если я не пойду завтра на работу, рано утром на рассвете похмелимся с другом Петей.
который помогал улице искусств организовать этот вечер. Вот. Наша творческая группа собирается по четвергам, каждый четверг в 18:30 мы собираемся в подвальчике «Горизонта» со стороны фонтана. Это помещение бывшего видеоленда. Если хотите, можете приходить, мы там читаем стихи, сидим, просто беседуем, музыку поем, слушаем музыку, смотрим фильмы. Вот. И хотел бы прочитать свой стихотворение, которое называется «Надежда». Серые улицы, в скверах дети смеются, мимо люди бегут куда-то, опустив взгляд, чтоб, не дай бог, сказать «здравствуй». Вот иномарка высокомерно так манерно мимо тебя пролетела, шугнув жигуленок, ехавший еле-еле. Ты стоишь, продолжаешь смотреть в лица, и с каждым уходящим прохожим пропадает желание веселиться. На перекрестке, один в центре города, под шум хаоса, мимо пролетают сотни и сотни людей, вроде бы братья, ты руку тянешь, чтоб поздороваться. Но как сквозь пустое место, не останавливаясь, они проносятся. А сколько таких одиноких в центре города? Какая банальная ситуация. Вокруг толпы, друзей, ты умираешь от нехватки общения, от отсутствия радости. Слеза по щеке невидимкой стекает, и вновь спины людей провожаешь. Утешает только одно — детский смех в дальнем скверке. И надежда в сердце горит. Может, им не захочется в одиночестве. Может, смогут сломать эти принципы. Следующее стихотворение, я еще одно сейчас прочитаю, называется «Давай поговорим». Давай поговорим. О чем? Давай о Боге. Не хочешь? Почему? Ну ладно. Давай тогда поговорим мы о душе. Желаний нет, как скажешь. Давай в беседе нашей затронем чувства и любовь, затронем цели жизни, идеалы. Что-что? Не хочешь время зря терять? Ну хорошо, я слушаю, что хочешь мне сказать. Как новую купил машину, как в бане с другом отдыхал, когда начнется в ЦУМе распродажа. Ты знаешь, мне тоже стало время жаль. Стихотворение называется «Песок». Пульс становится тише, сердце биение уменьшается, частота дыхания нормализуется. Ты уходишь в глубину мироздания, в себя самого погружаешься. Мысли, задачи, понятия остаются за гранью сознания, теплом и любовью наполняешься. И в безмолвной беседе находишься. Собеседник скромно тебе улыбается, понимаешь его бессловесно, и к любовью к нему проникаешься. Потом опять возвращаешься. И в последний момент задаешь вопрос ему. Я надеюсь, еще мы увидимся. Он молчит. И ответ улыбается. А следующее стихотворение называется «Жертва самообмана». Ты пал жертвой, но не на поле брани. Ты стал жертвой самообмана. Воздвигая в сознание эфемерные ткани, ты потихоньку, шаг за шагом, становился жертвой, жертвой своих фантазий. И этот крах больно видеть, особенно, когда мост реальной любви рядом, он рядом всегда, со всеми и с каждым. Этот мост в новые реальные страны, это мост или даже лестница с приводом личного желания, только не всегда удается развеять мир иллюзорных фантазий. Ведь в твоем сознании эти эфемерные ткани, шоры одели плашмя на голубые глаза, когда-то сиявшие. Первое стихотворение называется «Дождь». Дождь стучится в иссохшую душу и винит за потухшие дали. Виртуозно умею рушить, не впопад созидая развалины. Потерял в торопях что-то важное, поздно понял, насколько родное. Знаю я, не теряют дважды, но уверен, что дважды находят. Вы скажите, влюбиться умели в длинный нос и горбатые плечи? Если нет, в канонаде истерик разговаривать с вами не о чем. Серый ворон дрожащим криком проклинает бетонную чащу. Под надзором берлог одноликих оставаться хочу настоящим. Я кричу сквозь сырую дымку, побежали, и выползайте, не бойтесь простуды. Побежали с дождями косыми, по студеным лужам, за чудом. Страхи, дети панельных империй, закрывают плотнее окна. То ли просто боятся верить, то ли парализованы. И второе стихотворение из разряда любовной лирики. Кто сказал, что прощается все?
Да, действительно, все прощается. Пьяным углой выставляется счет, ведь тебе не нужен, красавица. Засмущается сизый туман, как любовь моя неказистая, постучит пригорелись каштан по плечу золотыми листьями. Ты с другим, я с гурьбой фонарей, принакрыт полуночным саваном. В блеклой копоти вязких теней утеряли мы что-то главное. Королевскую звездную шаль подарю не впопад застенчиво, улыбнусь безнадежно, прощай, и сказать больше будет нечего. Меж бетонных обшарпанных глыб в лунный пламень хмельным бродягою поведет тротуарная зыбь. Ну и что же, бывает всякое. Я преступник, обманщик и вор стал под хлестким любовным натиском. Ворон тяжко уронит в упор строгий крик, оглушив предательский. Осудите, лет эдак на 100, за фамилию или за отчество. Уходя, не услышу, постой, потому оставаться не хочется. Скажите, легко ли нам быть молодыми? Десятыми, сотыми, 302-ми, топтаться в Москве среди грязных дорог, где первый упал, а второй не помог. Просить у властей демократии честной, в ответ получать лишь удары дубинкой, и всем говорить, наша жизнь интересна, и все, что вы видели, только размеры. Я маме кричу, мама, ужас творится, друзья и товарищи курят гашиш. Она отвечает, тебе это снится, ты, дочка, еще такой глупый малыш. И мама не видит, и папа не видит, Чернобыль побудил, забиты карманы. Боитесь, что дочь вашу кто-то обидит? Не бойтесь, у дочки друзья наркоманы. И многими слишком уж быстро забыто, что честность бывает, свобода, любовь. Зато очень ловко друзьями прикрыта та жизнь, кто пролил малолетнюю кровь. Я помнить не помню, как выглядят люди, которых обычно с большой буквы пишут. Подкупные, скажете, многие судьи, а как же все те, кто сидит там, повыше? Скажите, а как звучит русский язык? Нет, права, расистом не стану навек, легко тебе жить, ты ответишь, привык. А если спросить у бомжей и коллег, скажите, легко ли нам быть молодыми? Веселыми, дружными, очень простыми, отпоры давать алкашам и насилию, громко кричать, мы так любим Россию. Спасибо. Добрый Екатерина. Никогда ни о чем не жалейте вдогонку. Если что-то случилось, нельзя изменить, как записку из прошлого, грудь свою скомкав. С этим прошлым формите непрочную нить. Никогда не жалейте о том, что случилось, или о том, что случиться не может уже, лишь бы озеро вашей души не мутилось. Да надежды, как птицы, парили в душе. Не жалейте своей доброты и участия. Он из вашей души никогда, никогда ни о чем не жалейте, ни потерянных дней, ни сгоревшей любви. Пусть другой гениально играет на флейте, но еще гениальнее слушали вы. Спасибо. Сначала о вечном. Любите искренне и верно. Любите так, как в первый раз. Ни на минуту и ни на мгновение. Не забывайте блеск счастливых глаз. Через преграды и через расстояние, через дожди, холодный зной. Храните бережно воспоминания, всем сердцем пламенным, душой. Легко сломать, потом не склеить, и рваной раны на груди возникнет шрам. И больше не поверить той самой преданной любви. Любите искренне и верно, любите так, как в первый раз. Безудержно, самозабвенно. Тогда весь мир полюбит вас. А второе стихотворение «Поиск себя». Как стать поэтом? Нужно взять листок, затем чернила или карандаш, в порядок мысли привести поток, и вот почти стишок. Но кажется, что проза. Нет, лучше музыкантом. Уж это проще, чем стихи писать. Еще чуть-чуть, и стану я талантом. Ой, сколько нот, их долго изучать. Опять не вышло. А, есть еще танцоры. Здесь точно провести должно. И раз-два-три, устал. Пойду в актеры. Определился, решено. На сцену выйду и Онегина сыграю. Элементарно, костюм надел и выступай.
Какое там забыл вначале было слово, но зрители кричат: «Ступай!» Не получилось ничего. Эх, видимо, не мой денек. А завтра точно повезет. Встречай меня, великий спорт. Спасибо. Фобия. Значит, ты вообще знаешь, что такое фобия? Вот это вот о наших годах недавно. Фобия, увы и ах, беспричинный жуткий страх. Или страхи без причин, что типичен для мужчин. Ну фобия, фобия, ну все сплошная фобия. Я дозинтер раз купил, он уже зашкален был. Ну то не сломан он давно, то ли вокруг черно пыльно. Фобия, фобия, ну все сплошная фобия. Я со страхом шел в метро, ну вижу, взорвано оно. Выбирался вверх, устало, одним страхом меньше стал. Фобия, фобия, ну все сплошная фобия. В темный лес я заходил, не меня насильник бил. Было видно хорошо, я без фобии ушел. Фобия, фобия, ну все сплошная фобия. Самолеты с высоты громко падают в кусты. Хорошо, что на билет денег нет и страха нет. Фобия, фобия, ну все сплошная фобия.